эфире новости, в студии Кристина Якупова. Здравствуйте. Главные темы этого выпуска. Прокуратура Якутии проверяет соблюдение прав ликвидаторов лесных пожаров. Более 160 жителей Чурапчи переедут в новый дом из аварийного жилья. Пострадавшим на производстве якутянам вручили машины. Глава Якутии Айсен Николаев поручил правительству решить вопрос с погашением задолженности перед участниками ликвидации лесных пожаров. Такую задачу он поставил перед первым вице-премьером правительства Якутии Дмитрием Садовниковым сегодня в ходе совещания с участием руководства правительства и администрации главы и правительства. В настоящее время четверть участников ликвидации лесных пожаров еще не получила выплаты. Данный вопрос взят Айсеном Николаевым под личный контроль. Также проверку провела республиканская прокуратура. По ее итогам установлено, что начисление доплаты за аварийно-спасательные работы в особо сложных и особо опасных условиях труда 386 работникам авиалесохраны было произведено в нарушение закона без применения повышенного районного коэффициента 150% от должностного оклада. По представлению прокуратуры республики от 15 сентября текущего года в адрес правительства республики произведен перерасчет указанных доплат на сумму 7 миллионов 900 тысяч рублей. Их выплата планируется до 15 декабря текущего года. Кроме того, прокуратурой республики проводится проверка прав лиц, участвовавших на добровольной основе в тушении лесных пожаров, на получение в полном объеме оплаты за выполненные работы по гражданско-правовым договорам. По результатам проверки будут приняты исчерпывающие меры прокурорского реагирования. Восстановление их прав находится на контроле прокуратуры. В следующем году финансирование госпомощи на соцконтракт увеличится и составит 618 миллионов рублей. Сейчас с помощью соцконтракта можно получить новую профессию или пройти переквалификацию. Гражданину выделяют 30 тысяч рублей для прохождения краткосрочных курсов. Также он при помощи 250 тысяч начинает свое дело. В этом году увеличилась финансовая поддержка и для других целей. Например, на поиск работы заключили 292 контракта на сумму более 14 миллионов рублей. Для ведения подсобного хозяйства малоимущие семьи получают 100 тысяч рублей. Кроме того, есть поддержка для осуществления индивидуальной предпринимательской деятельности, где сейчас занимаются своим делом более 800 человек. Таким образом, на сегодняшний день более 4 тысяч малоимущих семей заключили соцконтракт. В общем, нужно сказать, что, в принципе, эта методика у нас работает в этом году, новая методика федеральная. И, конечно, были у нас недопонимания со стороны населения по сбору документов, но в середине года уже люди научились, и, в принципе, сейчас уже идет... уже нормально идет прием документов и выделение финансовых средств. В 2022 году у нас будет увеличение суммы социального контракта, дойдет до 618 миллионов рублей, и мы надеемся на увеличение заключения социальных контрактов среди населения нашей республики. Накануне 31-го заседания регионального парламента глава Якутии Айсен Николаев обсудил с представителями партии «Единая Россия», КПРФ, «Справедливая Россия» и ЛДПР параметры бюджета республики на следующий год и на плановый период 2023-2024 годов. Напомню, парламентские слушания Илтумен начнутся завтра, 30 ноября. В проект повестки 31-го заседания Госсобрания республики предварительно включено 38 вопросов. В режиме первого чтения будут обсуждены в первую очередь вопросы, касающиеся бюджета республики, его устройства, порядка формирования и многое другое. Министерство ЖКХ и энергетики Якутии планирует полностью перевести своих потребителей на электронные сервисы, что даст возможность не только упорядочить работу коммунальщиков, но и выработать систему прозрачности населения за потребление ресурсов. Об этом сообщил руководитель регионального ЖКХ во время итоговой коллегии министерства. На повестке дня были рассмотрены 3 основных вопроса. Это цифровизация коммунальных служб, отопительный сезон 2021-2022 годов,
городов, планы работ на предстоящий год и концепция развития системы ЖКХ на ближайшие 5 лет. Так, по словам министра, в последующие годы будет проделана большая работа по усовершенствованию сферы ЖКХ в республике. На сегодня по указу главы региона город Якутск должен перейти на сервис объединенных платежных документов. А до 2030 года этим сервисом должны быть объединены все ресурсоснабжающие организации. Итогом этой коллегии должен стать документ, который описывает дорожную карту развития системы ЖКХ в регионе. Значит, по концепции ЖКХ энергетики у нас еще большая задача стоит – это цифровизация отрасли, это переход на объединенный платежный документ, это, значит, привлечение инвестиций в отрасль ЖКХ. Инвестиции могут быть разные, как частные, так и федеральные. В текущем году сделано очень много работы в части привлечения инвестиций из федерального бюджета. Так, на прошлой неделе мы защитили, значит, первую заявку среди регионов Российской Федерации по получению займа из Фонда национального благосостояния, в рамках которого мы будем реализовывать строительство котельных источников тепловой генерации, также строительство тепловых сетей для подключения частного сектора к централизованным источникам теплоснабжения. Ключи от 48 квартир в новом доме по улице Коркина в Чурапче получили 165 граждан, проживавших в аварийных домах в рамках нацпроекта «Жилье и городская среда». Компания «Саха Стройгрупп» построила современный пятиэтажный дом общей площадью 2500 квадратных метров. Новоселам передали 20 однокомнатных, 10 двухкомнатных и 18 трехкомнатных квартир. Все они оснащены счетчиками водоснабжения, теплоснабжения и энергоснабжения. Балконы застеклены, также благоустроена придомовая территория. Всего в рамках госпрограммы до конца 2025 года ключи от новых квартир в районе получат 1000 человек. На эти цели из федерального, республиканского и муниципального бюджетов будет выделено около 2 миллиардов рублей. Чурапчинский НАЦЛЕК работает по этой программе переселения граждан из аварийных домов с 2015 года в основном. И в этом году мы ввели 48 квартир, и в прошлом году 60 квартир получили новые квартиры. И в будущем планируется около 30 домов переселять, планируем. В Якутии впервые провели операции по замене хрусталика глаза малолетним детям. В Республиканской офтальмологической клинической больнице успешно оперировали 3-летнего мальчика и 4-летнюю девочку с диагнозом врожденная катаракта. Специалисты отмечают, что этот вид операции выполняется практически без разрезов и является малотравматичным. Его проведение столь юным пациентам стало возможным благодаря тому, что больница в сентябре получила новое анестезиологическое оборудование. Современный наркозный аппарат позволяет с высокой точностью дозировать анестезирующее вещество, что крайне важно при работе с малолетними детьми. Операция, конечно, сложная, имеет свои особенности. Конечно, несмотря на то, что у нас достаточно большой опыт в хирургическом лечении катаракты, врожденная катаракта – это все-таки достаточно сложный процесс. И имплантировали мы очень хорошие хрусталики. Впервые в нашем учреждении предзаправленные линзы японского производителя. Вот эти линзы отличаются тем, что они обеспечивают высокий уровень безопасности самой операции, ну и высокий уровень безопасности в плане стерильности. Вручение автомобилей людям, пострадавшим на производстве, прошло в Якутске. В рамках программы реабилитации пострадавшего Фонд социального страхования по республике ежегодно производит закупку автомобилей для людей с ограниченными возможностями здоровья. Всего в этом году в регион было завезено 14 автомобилей. Одним из получателей машины стал Аял Чалабдуков, в январе этого года получивший травму позвоночника. Сам мужчина проживает в Сунтарском районе. На получение ключей он прилетел с семьей. Обратно Аял Чалбадуков вернется уже на собственном автомобиле. Программа реабилитации пострадавшего есть, где вписаны, что пострадавшему что необходимо. Скажем, кресло-коляска, технические средства реабилитации, это будь костыли, трости, подгузники, лекарственные средства, проезд на санаторно-курортное лечение. Все это предоставляет региональное отделение фонда. Автомобили выдаются безвозмездно раз в 7 лет. По истечении 7 лет при предоставлении всех необходимых документов они могут получить повторно еще раз.
Голос юной певицы из Ленска Валерии Винокуровой известен уже не только в районе и республики, но и в России. Она участница многих конкурсов, их победительница, обладательница высших наград. Уже столько достижений, а ведь ей всего 10 лет. О серьезном увлечении маленькой девочки смотрите в сюжете наших коллег. Валерия Винокурова занимается вокалом. Девочке 10 лет, учится в 3 классе музыкальной школы. При поступлении на отделение вокала было одно условие для обучения – игра на фортепиано. Так юной начинающей певице предстояло научиться не только петь, но и играть на пианино. И тому, и другому девочка быстро обучилась. Сегодня она, по словам педагога, развивается в этих направлениях на шаг быстрее, чем ее одноклассники. Сложность только одна, признается девочка. Нужно напрягать голос, и надо еще готовиться. Много времени посвящаешь? Да. Сколько? Ну, примерно 4 часа. Педагог по вокалу характеризует свою ученицу как очень способную и трудолюбивую девочку. В прошлом году Валерия в международном конкурсе «Голоса России» заняла гран-при, а самым большим достижением юной певицы стало участие и первое место в республиканском конкурсе «Новые имена России». Произведения для своих учеников Людмила Тихоновна подбирает индивидуально. Для Валерии они чуть сложнее, чем для остальных. Валерии я подбираю немножко усредненный, немножко даже выше на ступень программу. Вот. Она уже у нас поет арии, уже поет романсы, уже чувствует вот эту стилистику, характер. Очень быстро, да, ты уже схватывает мелодию, вот это вот характер, образ. Валерия – одна из немногих, кто в своем возрасте поет арии. Это объясняет педагог тем, что Лера быстро усваивает материал. Ей неинтересно исполнять легкие песни, ей ближе сложные. И она с ними прекрасно справляется. Когда ты высокие ноты поешь в конце, то концовку, пожалуйста, жирную точку поставь. То сердечное. И замедляем. Тоска, не тоска. Мы спросили у Валерии, кем она видит себя в будущем. Девочка, не раздумывая, ответила. Как педагог по вокалу Людмила Тихоновна, она хочет петь и стать известной оперной певицей. Светлана Балеева, Виталий Андреев, Ленск. Якутская кинокартина «Надо мной солнце не садится» Любови Борисовой стала лучшим фильмом кинофестиваля стран БРИКС в Гоа. Фильм разделил победу с южноафриканской работой «Баракат». Кинофестиваль прошел совместно с 52-м Индийским международным кинофестивалем. Отметим, что на фестивале были представлены и другие российские фильмы «Доктор Лиза», «Одесса» и Т-34. Охотоведы дирекции биоресурсов спасли косулю, забредшую на стройплощадку. Сигнал поступил от жителей Якутска. По словам специалистов, животное находилось в опасности из-за свору собак, которые пытались напасть на нее. Косулю выпустили в лес в районе Маганского тракта. Предварительный осмотр показал, что животное не ранено. Как оказалось, это самец приблизительно годовалого возраста. К этому часу у меня вся информация. Оставайтесь на нашем телеканале, не переключайтесь.